Осознание. Давайте представим корабль, который идет по своему курсу. На корабле есть капитан и есть экипаж или команда. И вот если взять эту метафору, то сознание можно сравнить с капитаном, а подсознание с командой корабля или с экипажем. То есть именно сознательно мы задаем... Направление своего движения по жизни. Мы ставим перед собой какие-то цели, мы движемся вперед, мы принимаем решения, мы реагируем на окружающий мир. Подсознание, как команда, как экипаж корабля, выполняет веренные ему обязанности. Возникли какие-то неполадки, проблемы, эта информация идет капитану. Капитан, воспринимая эту информацию, он должен принять определенное решение. То есть, как действовать, что делать. Также и в жизни, когда мы получаем какую-то информацию, какие-то сигналы или от своего тела, или из окружающего мира, мы должны принять какое-то решение, которое помогло бы нам устранить какие-то проблемы, если они возникли, и двигаться дальше по жизни. На уровне сознания мы выбираем цели своей жизни. Подсознание осуществляет движение к этим целям. Сознательно мы принимаем решения в своей жизни, как жить, что делать, как действовать. Подсознание выполняет эти команды. Подсознание ⁇ это та часть нашего опыта, который накоплен на протяжении всей нашей жизни, и может быть даже не одной жизни, и скорее всего не одной жизни, но еще и прошлых жизней. Психологи разделили вот условно наше сознание на сознательную часть и бессознательную часть. Мы понимаем, что подсознательная часть ⁇ это то, что на какой-то момент оно скрыто от нас. Проживая нашу жизнь, встречаясь с определенными жизненными событиями, ситуациями, все эти впечатления, которые были в нашей жизни, они записываются в нашем в тонком теле ума или в нашем подсознании, как на жестком диске компьютера. Задача в том, чтобы часть нашего подсознательного опыта была нам доступна в тот или иной момент времени. Почему это важно? Потому что если у нас возникает какая-то проблема, мы должны понимать, что мы эту проблему создаем в себе в своей жизни не только сознательно, но и неосознанно, то есть подсознательно или бессознательно. Для того, чтобы найти причины этой проблемы, мы должны обратиться внутрь себя. Как понять, осознать те причины э, наших болезней или каких-то проблем в отношениях, финансовых проблем, в э, любых ситуациях, которые с нами происходят в жизни. Первое. Для этого нужно быть просто очень внимательным. Внимательным ко всему тому, что происходит со мной в жизни. И вообще с моим телом. То есть если мое тело дает мне какой-то сигнал, например, в виде э, боли, это о чем говорит? О том, что я что-то делаю не так. Боль ⁇ это сигнал самосохранения. То есть таким образом через боль э, подсознание мое тело дает мне подсказку. Значит, я сбился со своего пути. Я что-то не так делаю, что-то не так говорю или что-то не так думаю. И обращаясь к подсознанию, мы должны понять, осознать, что я делаю не так. Есть два варианта. Я или совершаю то, что не должен совершать, или я, наоборот, не совершаю то, что должен совершить. Мы, обращаясь внутрь себя, начинаем осознавать и понимать, что я делаю не так или что я не делаю, что должен делать. В нашем подсознании, как я уже говорил, есть информация обо всех наших жизненных ситуациях. Все это прописано на дорожках пяти органов чувств, вся эта информация есть в нашем подсознании. И когда у нас возникает какое-то событие, мы просто вспоминаем, когда с нами произошло то или иное событие, которое может быть причиной той или иной нашей проблемы. То есть никакой сложности в общении с подсознанием на самом деле нет. Есть множество способов, как это сказать, достучаться да, или не достучаться, а получить ответ от своего подсознания. Память – это функция подсознания. поэтому Обращаясь к своей памяти, к тому накопленному опыту, который есть в нашей жизни, к тем чувствам, эмоциям, мыслям, мы, по сути, и вступаем в контакт, в диалог, в своеобразный диалог с нашим подсознанием. И наше тело, как верный помощник, оно всегда подскажет, правильно ли информацию я получаю? Каждый раз, когда мы вот практикуем методику работы с подсознанием, и человек обращается внутрь себя, если он это делает искренне, если он действительно хочет получить информацию, он хочет получить знания, да, о том, что есть что-то во мне. Тело всегда подсказывает. Человек начинает чувствовать, что это действительно то событие или те мысли, эмоции, чувства, которые являются причиной проблемы. Поэтому еще одно условие очень важное при работе с собой – это ответственность. То есть человек должен взять на себя ответственность. Он должен перестать быть жертвой обстоятельств, то есть вообще выйти из этой ролевой такой игры жертва-тирана. Он должен стать хозяином своей жизни, то есть полностью взять на себя ответственность. И поэтому он спрашивает себя, какими своими мыслями, эмоциями, поведением я создал ту или иную проблему, ту или иную ситуацию. Ответ обязательно приходит. Кому-то приходит сразу, кому-то, скажем, в течение какого-то времени. Все это зависит от, скажем, от тяжести ситуации, от способности человека к восприятию, от его искренности, от его желания действительно знать правду и от готовности что-то с этим потом делать. То есть это менять трансформировать, то есть работать, другими словами, над собой. Значит, как мы можем получать ответы от подсознания? В первой книжке «Возлюби болезнь» я описывал разные варианты. Есть метод маятника, да, он всем хорошо известен, то есть когда мы с помощью маятника можем получать какие-то определенные сигналы. И мы, например, просим подсознание показать нам, каким будет ответ «да», и маятник качается в одну сторону, каким будет ответ «нет», он качается в другую сторону. Ну, чтобы мы понимали разницу между ответами. Есть методика, по которой мы идем, задавая определенные вопросы и получаем соответствующие ответы: да, нет. То есть мы руководим процессом, процессом самотрансформации. То есть мы обращаем, обращаемся к подсознанию не из праздного любопытства, а для того, чтобы что-то в себе поменять. Меняя что-то в себе, мы, соответственно, меняем э, свою жизнь, мы меняем состояние своего здоровья, мы меняем наши отношения с окружающим миром. Маятником может быть наше собственное тело. То есть, если мы встанем, и обратимся также к подсознанию, мы можем договориться, что движение тела, например, вперед будет означать ответ «да», назад ответ «нет», или наоборот, вправо ответ «да», влево ответ «нет». Вы можете сами предложить подсознанию тот или иной вариант, или еще лучше спросить у подсознания, какой вариант оно выберет для общения. Может быть пальцевой метод, то есть когда мы кладем руки на колени или на стол и договариваемся с подсознанием, что оно нам даст ответ движением того или иного пальца. И, например, подсознание может поднимать палец на правой руке для ответа ⁇ Да вот, ⁇ и поднимать бессознательно, неосознанно палец на левой руке для ответа ⁇ Нет ⁇ То есть это тоже такой пальцевой метод, которым давно пользуются уже психотерапевты, гипнотерапевты. Этот метод можно также использовать для общения с подсознанием. Есть еще метод образный, то есть когда мы получаем ответы через какие-то образы, символы. Есть метод общения с подсознанием прямой, да, как бы прямой диалог, то есть когда мы получаем ответы мысленно, по сути это каждый хотел бы, чтобы именно такие ответы ему приходили, кому-то они приходят сразу, а кому-то спустя какое-то время. Я хочу сказать, чего нельзя делать при общении с подсознанием и обратить на это внимание. Но у подсознания не нужно спрашивать о своем будущем. Бывает так, что люди, например, задают такой вопрос, там, скажи мое подсознание, буду ли я счастливым человеком в жизни, или там, выйду ли я замуж, а еще иногда спрашивают, а какое имя моего там жениха, да, или моей будущей жены, вот я сразу как бы, предостерегаю вас от таких ошибок. Не надо задавать такие вопросы. Наше будущее определяется тем, как мы живем в настоящем. И наше будущее может меняться. То есть сегодня мы можем получить как бы одну информацию, через неделю эта информация может поменяться. Мы конструируем, да, создаем, творим тот мир, в котором мы живем, и наше будущее в том числе. То есть есть какие-то моменты уже предопределенные, то есть те события, через которые мы должны по жизни пройти. Но мы можем развить в себе такую способность, когда мы повышаем уровень осознанности до такой степени, что мы можем действительно создавать, творить будущие события жизни. Поэтому не надо спрашивать о будущем, не надо ходить гадалкам. Почему? Потому что гадалки вам могут предоставить информацию, которая есть, опять же, на данный момент, и не всегда она фатальна. То есть, если вам что-то не нравится, используя определенные методики, вы можете проработать причины возможных будущих событий, ситуаций и изменить их, трансформировать. И ситуация или пройдет более гладко, или вообще ее может не произойти в вашей жизни. Почему? Потому что вы уже усвоили как бы заочно тот урок, который вам нужно было усвоить, а значит, это событие уже ну, не имеет смысла в вашей жизни. Потому что События в нашей жизни очень многие именно для того, чтобы мы прошли через какие-то жизненные уроки, что-то для себя осознали и поняли. Занимайте позицию хозяина при общении с подсознанием. Вы формируете запрос да, своему подсознанию, что вас не устраивает в вашей жизни, формируете четко проблему. И обращаясь к подсознанию, узнаете, в чем причина этой проблемы. Следующий очень важный момент, для чего существует эта проблема в моей жизни, то есть что я должен понять из этой проблемы. И последний шаг очень важный это трансформация себя. Без этого вообще к подсознанию нет смысла обращаться. Именно за этим мы обращаемся внутрь себя. Именно для этого мы и познаем себя. То есть мы трансформируем свое эго, мы трансформируем свои мысли, мы трансформируем свой характер, мы делаем его лучше, да, мысли делаем чище, сердце свое делаем более милосердным. В этом и есть смысл общения с подсознанием. Это как разговор со своей совестью. У каждого есть совесть но не все к ней прислушиваются. Если вы будете внимательны к своей совести, внимательны к тем подсказкам, которые ваша совесть дает вам, и будете вовремя и быстро реагировать на эти подсказки, давать правильные команды, принимать правильные решения в жизни, выбирать правильные цели, которые имеют действительно высший смысл в вашей жизни, не только лежат в поле материального, но еще и имеют э, духовный аспект. Вот тогда общение с подсознанием действительно необходимо, оно будет способствовать вашей трансформации и тому, что вы сможете гармонизировать все сферы своей жизни. Помните, что у вас есть ваш лучший друг, это ваше подсознание. Вы можете сделать известным то, что лежит пока вне этой сферы известного, и обратить это во благо и себе, и окружающему миру. Книги Валерия Синельникова стали мировым открытием для людей, которые стремятся к изменению своей жизни, избавлению от болезней и решению насущных проблем, к познанию своей истинной природы. Они переведены на 20 языков, продаются миллионными тиражами и смогли помочь многим тысячам людей на всей планете. Купить книги доктора Синельникова вы сможете по ссылке в описании ролика. Вы узнаете о других способах общения с подсознанием, о том, как наши поступки формируют нашу жизнь, откуда берутся наши болезни и как от них избавиться, как трансформировать свое сознание и начать прямо сейчас жить гармоничной и счастливой жизнью. Для многих эти книги стали настольными. Специально для вашего удобства мы сформировали книги в комплекты по серии. До конца месяца будет действовать акция на покупку таких комплектов. Переходите по ссылке и не бойтесь сделать шаг к изменению своей жизни. И да пребудет с вами осознание.